Масована атака росіян по мирних местах України. Уночі окупанти вдарили різним видом озброєння. У Запоріжжі зруйновано гуртожиток, постраждали багатоповерхівки, є поранені. Під атакою противника була також Київщина, Львівщина, Прикарпаття та Вінниччина. Всі деталі чергового терору за мить. Підпишіться на канал Сій час і до справи. У ніч на четвер, 30 жовтня, Росія завдала комбінованого масованого удару по території України. Противник цілився по енергетичній та цивільній інфраструктурі країни. У цій атаці окупанти застосували аеробалістичні ракети типу Кинджал, ракети Естод. А також ударні дрони типу шахет. Однією із цілей удару окупантів стало Запоріжжя. Голова обласної військової адміністрації Іван Федоров уточнив: окупанти завдали по Запоріжжю щонайменше 20 дронових та 8 ракетних ударів. Зруйновані кілька поверхів гуртожитку. Попередньо під завалами може перебувати одна людина. Рятувальна операція триває. Також у місті пошкоджено 5 багатоповерхових будинків та кілька приватних осель. По гуртожитку було влучання, уточнили у повідомленні. Зруйнований гуртожиток, понівечені об'єкти інфраструктури. Екстрені служби вже ліквідовують наслідки атаки та допомагають мешканцям. Додав Федоров. Станом на ранок щонайменше 15 поранених через терор ворога. У постраждалих рвані рани, контузії, забої, переломи та гостра реакція на стрес. У державній службі з надзвичайних ситуацій уточнюють, що один житловий будинок було зруйновано з першого по четвертий поверх, після чого обвалився п'ятий. Під атакою Росії була й Київщина. У місті Бориспіль внаслідок нічного удару виникла пожежа двоповерхового приватного будинку. Одна жінка постраждала. Її з численними травмами госпіталізовано. Пожежний підрозділ ліквідував загоряння двох автомобілів, що зайнялись після падіння уламків безпілотника. Вогонь частково зруйнував будинок та пошкодив легкову машину, кажуть у ДСНС. Ворог атакував і Прикарпаття. У Івано-Франківську лунали вибухи. У місті працювала протиповітряна оборона. Місцеві групи писали про перебої з енергопостачанням. Міський голова Руслан Марцінків повідомив: можуть бути перебої з світлом. Під ударами енергетична інфраструктура країни зазначав він водночас у Ладижині, що на Вінниччині внаслідок удару Росії місто залишилося без тепла та води. Про це повідомив секретар міської ради Олександр Коломієць. Удару зазнала також Львівщина. Депутат Львівської міської ради Ігор Зінкевич повідомив про удар ворога по добротвірській теплоелектростанції. У наслідок атаки зафіксовано пошкодження критичної інфраструктури та пожежу. У мережі зазначають, що загалом окупанти вдарили по чотирьох ТЕС: ТЕЦ Бурштинський, Калуський, Ладежинський та згаданий Добротвірський. Водночас, за інформацією Міністерства енергетики, через атаку противника по нашій енергетиці з 8 ранку до 19 години у всіх регіонах України діють графіки відключень для побутових та промислових споживачів. Друзі, Свої думки, щодо до всього почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставьте лайк цьому выпуску. Щодоренко сьогодні розповідав мені про ситуацію в липцях, каже, що в цілому там без змін, проте є одна нова небезпека, зокрема, коли ми кажемо про кільцеву дорогу, так біля самого Харкова між між липцями, і він каже, що тепер починають долітати фпв так і якби є такі випадки ураження, ну тобто, коли ми кажемо про кільцеву дорогу, і він звертає увагу на те, що потрібно будувати ось ці коридори із сіток для захисту. Роман Григорович, тобто, якщо він звертає на це увагу. Чи можна говорити, що росіяни намагаються зробити щось подібне, що було і в Херсоні, і в Запоріжжі, і якби наскільки це серйозно в цілому тоді ситуація? Бойовий радіус півідруном на даний момент іноді достигає 30 кілометрів, устойчивий, по крайній мірі. А деякі до 40, наші, допустимо, до 40 доходять, по крайній мірі, хвастались силы беспилотных систем и таким достижением. Потому на радиус, а этот это радиус работы, то есть это боевой радиус работы максимальный, ну, в среднем, по крайней мере, максимальный армейской артиллерии. То есть для того, чтобы решить проблему по Харькову, надо обратно, то есть там надо проводить войсковую операцию. То есть либо заходить на Белгородскую область, отжимать россиян из-под липсов, то есть хотя бы с правого берега Северского Донца их убрать. Пусть они на левом берегу там топчутся, вот в этой грязюке, которую сейчас создали. А с правого берега убрать, то есть из-под Харькова, так это точно. Потому там не так надо сетки. Ну, сетки это все-таки временная вера. Почему? Mm -hmm. Потому что если не отодвинуть российские войска от Липца, то есть от Харькова практически, это Липцы, это чуть-чуть, там несколько километров и окружная дорога. То есть их надо отбрасывать от нашей границы даже. То есть там примерно такую войсковую операцию надо проводить как в свое время начала проводиться курская операция. Просто что они зарылись, углубились, этого не надо было делать, его именно надо было выходить из Курщины. В январе этого года, а не в марте, то есть пересидели там два, два месяца, ждали, у моря погода называется, пока там что-то раздеребанят или разменяют. А реально вот такая операция, как по Курщине, должна быть проведена и по Белгородщине в том числе. И возможность такая есть, только... Опять же, достаточное количество сил СССР, но об этом знает только Генштаб. То есть возможность есть обезопасить Кальков хотя бы от дронов. От дронов имеется в виду от беспилотников армейского уровня, тактического уровня. Такая возможность есть. И сетки, это здесь Федоренко-Право, но это все-таки такая кратковременная передышка, не более того. То есть они будут потом залетать за пределы этих сеток, потому что только, только отодвинут россиян от... Ліпцям, то й сну для того, раз повторюсь, войсковая операция армійського уровня должна бути проведена. Ви кажете про військову операцію? Росіяни там закопалися і добре, так Роман Григорович? Тобто, якщо розпочинати, це потрібно або знову ж таки авіація роздовбала там всі ці позиції і якби відігнати тоді арту їхню. Ну, тут зависит от того, какую операцию проводить: в лоб лезть на укрепленные позиции, ну, нет смысла абсолютно. То есть надо заглубляться на территорию Белгородской области. То есть, это отсекать липцы, имеется в виду, и за липцами позиции российские. Но это заходить надо ну, оптимальный вариант либо с запада севернее Харькова с запада на эту группировку, либо, либо один из вариантов, в том числе и от Северского Донца. Тоже возможность такая есть. Вот, допустим, подрыв на Белго... вот С чего начинать заход, допустим, на Лицовскую группировку российскую, если с востока, имеется в виду, от Северского Донца, с востока подрывом того же Белгородского водохранилища. Вот подорвали Белгородское водохранилище. Левый берег Северского Донца связан водой. Там россияне двигаться уже не смогут. Это практически фланг правый для нас, правый фланг обезопасен с этой стороны. Можно давить лицовский гарнизон российский уже с востока на запад. Ну, возможность такая тоже есть, заходя им практически в тыл. Но для этого сначала надо зайти вдоль Северского Донца на в российскую территорию и дальше двигаться на запад. Ну, вариант такой есть, то есть один или другой, но без поддержки авиации, конечно, там ничего не сделать. То есть такого рода армейской операции без авиационной поддержки не получится однозначно. Авиация у нас сейчас есть уже, ну, уже можно говорить, что несколько десятков самолетов есть. Вопрос в их возможности проводить операцию по этому направлению, то есть в плотности ПВО противника и в нашей возможности провести наступательные операции. Ну, еще раз повторюсь, возможность уже есть, потому будет она или нет, будет зависеть непосредственно от тех средств поражения, которые эта авиация может нести. Потому что иметь самолеты, это еще не иметь авиационную компоненту. Авиационная компонента – это средство поражения которыми эти самолеты могут работать. Это ракеты, авиационные бомбы. Вот пока не видно этих ракет, если честно. Федоренко також розповідав мені про ситуацію в Покровську, тому що і там його пілоти теж перебувають і намагаються стабілізувати ситуацію, він також називає її критичною. І, в принципі, щодень надходять новини, зокрема про те, що ворожі пілоти вже працюють у межах міста, а в самому місті переміщення ворожої піхоти у великій кількості зазначають військові оглядачі. Вчора ми проговорювали, що туди зайшов для, для контрдиверсійної роботи. Але якщо вже мова йде про те, що працюють... пилоты так в самом месте и снова же таки, велика великая піхоти пехоты называется то можно говорить еще ситуація день ситуация ну на данном этапе однозначно то есть пока опять же той же войсковой операции там не проводится она должна быть армейского уровня это не уровень спецподразделений спецура гур это хорошие специалисты вопросов нет но это же тактики Уровень тактический, то есть отбить позицию, отбить улицу, допустим, или взять под контроль квартал в городе, да, они это однозначно могут, но только это ж не войсковая операция, их недостаточное количество, э, спецуры. Э, микроскопом гвозди забивать ну, уж точно не надо, то есть они выполняют определенные задачи, а остальные уровни оперативного, тактические задачи выполняют гуровцы, оперативный уровень должны ВСУшники выполнять, но имеется в виду, уже регулярные линейные воинские части, подразделения. Там можно провести до сих пор еще. Да, сложнейшая ситуация сейчас точно. Ни одна рота россиян уже внутри Покровска. Это надо четко признать. Особенно южнее трассы, желез, железные дороги с Межевой на Покровск. Они же оттуда зашли со стороны Котлина и Удачного. Уже заползли в Покровск. То есть там ситуация серьезнейшая. И та же такая же проблема, кстати, не так в Покровске, как в Награде, со стороны того же Родинского, они заползли в Родинское, ну то есть с юга в Родинское, пытаются протиснуться между Родинским и Мирноградом и пытаются протиснуться между Красноармейской и Западной и Покровском вдоль железной дороги. Но это, эта позиция для россиян, она тоже ущербна. Почему? Потому что все эти, одна и другая клишня российская, которая пытается окружить Мироноград и Покровск, они же сами находятся под фланговыми ударами. Если организовать серьезную войсковую операцию, но там должны же задействованы быть не, спецподразделения ГУРа, а уже как минимум пару корпусов, войсковых корпусов. Но для этого их надо собрать и обеспечить достаточным количеством на мотивированных профпригодных бойцов и после этого только выводить на какого-то рода операции. То есть до сих пор у нас остается возможность поставив в строй силовиков, напитать хотя бы пару корпусов до 100% личного состава и выполнить эту разблокировку Покровска. Возможность еще такая есть. Можно уменьшить, допустим, скорость продвижения россиян по этому направлению, перебросив на Покровск дополнительные количество дронов дальних, дальних тактических, оперативно-тактических дронов для того, чтобы отминусовать российские наступательные порывы, позывы так называемые. Вот, кстати, то, что сейчас выполнили в течение суток, отминусовали колонну российской техники, там несколько десятков единиц техники, которая пыталась пробиться на Доброполь. Ну вот они пытались пробиться к этим российским чуркам, которые под Доброполе проползли. И вот отминусовали несколько десятков машин минус нули. То есть молодцы, выполняют боевую задачу. Так вот усилить, допустим, количество дронов, дроноводов туда, если перебросить, то в принципе тоже можно ну как-то, по крайней мере, стабилизировать. Но разблокировать полностью покровско Леноградскую агломерацию можно только войсковой операцией. Опять же с участием той же авиации с достаточным количеством средств поражения. Роман Григоровичу разом з тим надходять повідомлення від наших українських військових з телеграм-каналів, зокрема про те, що в Покровську знайти, знайшли логово окупантів. Вони там знаходяться без води, без їжі і довго не протримаються. І кажуть наші військові, що, мовляв, здавайтеся в полон, будете жити і ще й палити серки. Ну тобто, якщо є такі випадки, вони на що вказують і про що свідчать. Ну, это тактика россиян. Они последний год-полтора ее уже используют. Просачивание, а дальше накопление. Причем просачиваются иногда по одному. По одной российской голове. Просачились куда-то, то есть им показали, куда идти. Иногда куда идти подказывают уже непосредственно перед выходом, чуть ли не при пересечении линии боевого соприкосновения. Они просачиваются в какой-то сарай в какую-то, допустим, подвал где-то в разрушенное строение, и накапливаются там до уровня определенной группы. Ну, минимум группа это ДРГ, 10-15 россиянцев этих голов. А дальше идет либо постановка, после того, как накопились, им ставятся задачи на выполнение какой-то задачи уже внутри, это практически за пределы нашего кольца, то есть в тылу, либо идет дальнейшее накапливание до уровня взвода роты, и уже потом им ставится более мощная задача для удерживания позиций. То есть такой механизм он постоянно используется россиянами. Они даже в больших количествах та же самую картину, как на Доброполе. Они же на Доброполе так же само пошли, просто туда прорыв был уже в количестве нескольких рот, а потом и батальон. Доползли до Доброполя, опять же зацепились за позицию и удерживают эту позицию за счет тех боеприпасов, которые с собой принесли, либо которые им забрасываются тяжелыми дронами. И они иногда, то есть они снабжают такие в отрыве, можно сказать, свои подразделения с помощью дронов. А тяжелые дроны забрасывают воду, еду, боеприпасы, и они удерживают эту позицию. Так же самое, как здесь в Покровске. Аналогичная ситуация, только чуть меньшим количеством. Это говорит о том, что вот такая тактика россиянами в последнее время используется, и она эффективна. Но она реально эффективна, пока у нас малая плотность войск на линии боевого соприкосновения. Но у нас недостаток войск, это же понятно, недостаток личного состава. Иногда на километр там 3-4 наших бойца и не больше того, этого мало. Россияне находят эти дырки и проползают, а дальше накопление вот идет, как мы об этом говорим. Но ну, разные позиции получаются. Где-то там критическая позиция для россиян, закончились то топливо, вернее, закончилось Боеприпасы закончились, вода закончилась, еда и они нет возможности им помочь, и они, естественно, в таком плачевном состоянии. А некоторые, как вот под Доброполем, они уже какой какой месяц они уже там торчат и неплохо себя чувствуют. То есть плен еще до сих пор сдаваться не собирается.